Бойовики не припиняють провокації проти української армії. Ці навмисно обстрілюють позиції Сил ТО, аби дискредитувати військових. Про це розповідають самі ж бійці. кажуть, проти них працюють спеціально навчені люди групи російських снайперів. Військові наголошують, відкривають вогонь лише у відповідь і тільки за погодженням із керівництвом. Била відкрита гонь нам з снайперських комплексів 12,7 і важких кулеметів, крупнокаліберних. Естественно, мы получили добро, открыли огонь на подавление этих огневых точек. Значит, смотрим в Live News, приехали красивые корреспонденты и показывают только ответную нашу работу. Кричат, что мы нарушаем мире и мире, что мы стреляем, что мы не держим договоренности. А то, что уже 6 дней против нас работают группы со снайперскими комплексами, то, что по нам стреляют минометы, то это, естественно, нигде ни о чем не говорится. У нас таких комплексов нету. Это комплексы российской разработки, которые используются спецподразделениями армии РФ. Для того, чтобы стрелять с такого комплекса, необходимо очень долго и специфическое обучение этого расчета. Это не один человек, это минимум двое.